Кашель ребенку лечить не нужно, отвечая на комментарии под одним из моих видео. Конечно, на самом деле не все так просто и банально, но одно могу сказать с уверенностью, что каждого ребенка с кашлем обязательно должен осмотреть педиатр, который поможет выявить причину, потому что поиск причины — это самый ключевой фактор, от которого зависит, нужно лечение или не нужно. Самая частая причина — это стекание слизи по задней стенке глотки, то есть банально ребенок просто давится соплями. Тогда достаточно простого промывания носа, и сделать это можно без назначения врача. Но в остальных случаях, например, пневмония или обструктивный бронхит, кашель должен обязательно лечить только врач. Есть у нас в арсенале парочка способов. Поэтому правильнее сказать так: самостоятельно лечить кашель не стоит. Подписывайтесь, чтобы знать больше про здоровье своих малышей.